Здравствуйте. Вы не видели здесь такого маленького, беленького, пушистенького? Нашего волшебного кролика не видели? Ведь он обычно сказки начинает. Что же делать? Мы пойдем еще посмотрим его, договорились? Да. Мы скоро побежали посмотрим. Побежали. Да вот он я. Я все время здесь был, только спрятался. Здравствуйте, ребята, поможите мне. Я вам сказочку принес. Называется «Коза Дереза». Будете смотреть? Да. Но чтобы сказка началась, ее нужно танцем позвать. Эй, помощники мои, я здесь. Выходите к ребятам, потанцуем. А вы, ребятки, вставайте на ножки, да поближе подходите. Вот хорошо, что кролик нашел. Потанцуем, да сказку в гости позовем. Готовы? Дверь откроется, и вот театр в гости к нам придет. Звезды, лес и облака, и волшебная река. Мы с тобой не усидим, словно птицы полетим. Прямо в небе высоко мы летим среди облаков. Молодцы, ребята! Молодцы! Солнечные зайчики, девочки и мальчики, дедушки и бабушки, и цветные бабочки кружатся, летают все, в воздухе порхают все, и смеются, и поют. Это значит, театр тут. Молодцы! Кролик мягкий и смешной, сказку нас возьмет с собой. В сказке весело живет замечательный народ. Там бежит веселый пес, там блестит мышиный нос, там кричит лягушка кса, там летит в лесу сова. Молодцы! Солнечные зайчики, девочки и мальчики, дедушки и бабушки, и цветные бабочки кружатся, летают все, в воздухе порхают все. Театр к нам пришел опять, значит, будем танцевать. Положите ручками, молодцы! Молодцы! Потанцуйте ручками, хлоп, хлоп, хлоп. Потанцуйте ножками, топ, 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 топ. Потанцуйте головой, ой, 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 ой. Потанцуйте животом, бом, бом, бом. Садись. Садись. Садись.
видите? Умница, красавица! Кто ее себе возьмет, сразу счастье обретет. И послушная, и прилежная, и в хозяйстве ужасно полезная. Эй, народ, не робей, покупай козу скорей. Ребята, а вам коза не нужна? Стойте, стойте, мне нужна. Сколько стоит? Пятачок. Ну да, так мало. Бери, бери, не пожалеешь. Эй, ты куда? А пятачок-то забыл. Ах ты моя милая. Ах ты моя хорошая. Пойдешь ко мне жить? Я тебя с бабушкой и с внучкой познакомлю, и с котиком, и с петушком. А вот, ребята, деревенский домик. Давай-ка, Анюта, хозяйством займемся. Давай, бабушка! Было хорошо, было всем уютно. Приберем с тобою дом, внученька Анюта. Раз, два, три, не сиди, на другого погляди. Погляди и улыбнись, помоги, а не ленись. Ловит котик наш мышей, петушок старается. Будет утром всех людей, рано просыпается. Раз, два, три, не сиди, на другого погляди. Погляди и улыбнись, помоги, а не ленись. Я обед приготовлю, а ты, Анюта, в доме подмети. Хорошо. Котик, иди-ка цветочки во дворе полей. Мяу. Ладно. А петушок, на забор садись, дедушку поджидай. Как увидишь его, сразу кукарекай. Кукареку! Правильно, вот так. А можно нам ребята помогут? Если они любят трудиться, а не лениться, тогда пожалуйста. Ребята, а вы любите трудиться? Да. А лениться? Нет. А можете полезные дела сделать? У кого ложки-поварёшки? Выходите со мной суп варить. У кого ложечки? Выходите на сцену суп варить. Чтобы было в супе густо, там порезана капуста и морковка, и лучок, и укроп, и чесночок. Варим, варим, варим суп с овощами, да и с круп. Варим, варим, варим суп с овощами, да и с круп. Чтоб вкуснее супу быть, не забудьте посолить. Размешать получше ложкой и попробовать немножко. Варим, варим, варим суп с овощами, да и с круп. Варим, варим, варим суп с овощами, да и с круп. Попробуйте! Как получилось? Вкусно? Молодцы, поклонитесь! Поклонили! А мне, ребята, поможете? У кого леечки, выходите цветочки поливать! Поможем, котик! Ну-ка, у кого здесь леечка? Лепесточки милые, вырастайте, расцветайте, яркие, красивые. Лей, лей, веселей, поливай до корней. Лей, лей, веселей, поливай до корней. Позаботимся о вас, чтоб вы не завяли, чтобы радовали глаз, землю украшали. Лей, лей, веселей, поливай до корней. Лей, лей, веселей.
чистая, жих-жих, красота. Будет в доме чистота, жих-жих, красота. Будет в доме чистота. Молодцы, девочки, пошли! А можете все вместе и мне помочь? Поможете? Вдруг я дедушку издалека не разгляжу. Вы смотрите внимательно. Кто первый дедушку увидит, пусть сразу кричит «Ку-ка-ре-ку!» Ну-ка, ребята, кто из вас самый внимательный? Кто первый дедушку увидит, тот сразу пусть кричит «Ку-ка-ре-ку!» Готовы? Да. Ну, смотрите, кто же самый внимательный, да? Идет. Ой, а кто это с ним? А вот и мы. Ой, да кто же это? А это я, коза Тереза. Себя поведешь.
рассердила ты меня. Пойдем, бабушка, пусть подумает. Ну как же, мы же на лужок ходили. Там много травки было. Ну что же ты, козочка, не поела? Вот я, коза Дереза, молодчинка. На самом-то деле я вдоволь травки наелась. Посплю-ка теперь немножко. Что, козе Дерезе во сне снится? Козляк, на сцену! Снится-то ей, что вокруг одни козы! И птички по небу летят. И ходят по травке одни только козы. И травку едят, и едят. И попадали. Как же это?
котик, что случилось? Я не видел, я спал. Вдруг какой-то шум, и я проснулся. Подожди-ка, подожди-ка. Что это у тебя на мордочке? Сметанка? Ах ты бессовестный, ах ты обманщик. Сам съел и чашку разбил. Да это не я, не я. Пойду все дедушке расскажу. Ну и ну. Ме, ме, ме. Вот так я. Всех ругают, одну меня хвалят. Все-все из-за меня перессорились. Ну и ну. Какие у нас все стали непослушные. И как ты, бабушка, со всем хозяйством справляешься? Ты у меня молодец. Ты у нас одна козочка послушная осталась. Сходи, бабушка, погуляй-ка с ней. Пусть травки вдоволь пощипает. Пойдем, козочка. Бегай к дедушке, он на поляне траву косит. Спроси, что ему на обед приготовить. Нет. Нет, дедушка, дедушка! Ах ты, козочка, хорошо ли с тобой бабушка погуляла? Наелась ты травки? Ну что ты, деда, я не ела, не пила. Меня бабушка не посла. Как бежала я через мосточек, ухватила кленовый листочек. Вот и вся моя еда. А бабушка сказала, что и тебя кормить не будет. Только сухую корочку на обед приготовит. Вот так-так. Не может быть. Что-то на нее не похоже. Да-да. Ну, приду обедать, поглядим. Ну что, козочка, что наш дедушка на обед захотел? И дедушка сказал, обедать сегодня не хочет. Просит положить ему одну сухую корочку. А если не послушаемся, говорит, он рассердится. Странно это. Ну ладно, сделаю, как он попросил. Ну и что же мне сегодня на обед? Вот, сухая корочка, как ты и просил. Ах, вот как! Значит, не обманула меня козочка. Ну, спасибо тебе, накормила. А что не так-то? Что не так-то? Сам же попросил. Эх, коза я дереза, вот я умничка, вот я молочинка. Потанцую-ка на этой грядочке с цветочками. Ах ты, коза дереза, всех перессорила. Ну-ка, погрозите-ка ей, ребята, строго. И не танцуй на цветочках, их Эмма поливала, правда, ребята? Ах, я красавица. Все равно да. Ах, я разбойница. Ах, вот я козочка, такая милая, а милая стала я, а я любимая. Ой, цветочки обломались, надо их собрать. Ребяточки, хотите, я вам по цветочку подарю? Кто хочет? Вы такие молодцы, вас все хвалят, почти как меня. Возьмите цветочки, возьмите. Раскидала. Кто хочет, возьмите. Ну, я не знаю. Может, она какую-то хитрость придумала. Ой, не знаю. А кто же это все цветы-то подоптал? А это ребята, ребята, смотри-ка, смотри-ка, дедушка. Видишь, у них цветочки в руках. Выгони их. Это правда, ребята? Правда? Нет, это она сама.
внучка, на самом деле хорошо с ней гуляли? Да! Правильно! Ах ты, коза Дереза, ну как же тебе не стыдно? Скажите моей ребятке. Ай-яй-яй, строго! Дереза, отсюда! От тебя одни беды! Заплакала коза, да и ушла. Можно и сказку кончать. А мне, ребята, жалко ее. Вам жалко? Хотя бы правильно. Да. Давайте спросим у нее. Ну почему же она вредничала? В чем же дело-то? Что же за безобразие? Коза! Стесняйся теперь. Позовите ее. Коза! Почему ж ты безобразничала так? Коза! Все лучше меня. Петушок петь умеет. Его больше любят, чем меня. Котик цветочки поливал. Он мышей ловит. Его больше любят, чем меня. Внучка все в доме прибирает. Ее точно больше любят. Бабушка готовит вкусно. Ее больше любят. А ребята вон какие. Умные-преумные, красивые-прекрасивые. Их-то точно больше любят. А я думала, если других не ругают, то меня больше полюбят. Эх ты, коза Дереза, бестолковая ты все-таки. Любят-то не за что-то, а просто так. А знаете, что я вам скажу? А я Дерезу-то полюбить успела, хоть она и вредничала. И я. Правда? Правда. Я скоро. Вот я вам молочка козьего принесла. Полезное, вкусное. Ах ты, козочка наша. Кукареку, а я всегда знал, что она в душе хорошая. А хотите, я для вас всех песенку спою? Конечно, хотим, козочка! А вы, ребята, вставайте на ножки, да потанцуйте с ленточкой. Машите! Танцуем! Колышется травка, порхает стрекоз, и тучи по небу плывут. Ребята, зверята, и птицы, и козы, веселую песню поют, подпевают. Ах, коза ты, Дереза, ах, зеленые глаза, ленточка на рожках, каблучки на ножках, ленточка на рожках, каблучки на ножках. Молодцы! А просто смеяться, совсем не бояться, что больше полюбят других. Да просто малышек и взрослых, веселых, смешных и любых. Поем! Ах, коза ты, Дереза, ах, зеленые глаза, ленточка на рожках, каблучки на ножках, ленточка на рожках, каблучки на ножках.